Давайте действительно не будем просто так жить или проводить жизнь. Давайте действительно оставим конкретный отпечаток в истории своего поколения. Давайте действительно сделаем что-то, чтобы мир запомнил нас, чтобы запомнился мир. Чтобы запомнился. Однако я сегодня хочу поговорить с вами на другой теме. Мы начали, кто из вас заметил, что последние 2 года только одним и занимался я, чтобы выталкивать всех в мир, особенно в мир бизнеса. Кто это заметил? Тяжело не заметить, друзья. Я вовсе не жалею об этом. Потому что если год назад мы делали опрос, только 25 или сколько процентов церкви имели постоянную работу. То в этом году, ноябре мы делали опрос тоже такой. Уже 40% имели постоянную работу. Но на сегодняшний день уже 60%. Это уже намного лучше, чем было. Представьте себе, мы имеем церковь и только 20%. 10 дней проповеди имели вообще. Все ждали неба, что Иисус придет и даст им всем по что-нибудь в карман. Нет, мы должны сотворить свою жизнь себе. Но что я обнаружил, друзья мои? Как мне один пастор мне сегодня говорит правильно. Он говорит: пастор, вы нас научили хорошо, и когда речь идет о церковные дела, что мы специалисты, мы можем вести людей, мы можем проповедовать, мы можем знать слово, мы можем все. Но когда вы теперь нас уже вытолкнули из церкви, и мы начинаем теперь общаться с миром и сталкиваться с миром, то мы обнаружили, что в некоторых мирских и бытовых проблем большинство из нас просто дилетанты. И что я обнаружил, и о чем я хочу говорить сегодня, особенно лидерам, это то, что теперь, когда мы с вами начинаем делать бизнес, очень много начинается обнаруживаться наши слабости, слабые стороны, особенно непрофессионализм. Но непрофессионализм еще как-то можем побороть это дело. Я сейчас в последнее время, кто из вас, может быть, заметил, особенно кто в Центральной Церкви, я начинаю учить о том, чтобы стать думающим. Я учил, допустим, о наивности и как там, и легкомыслие. А потом я учил еще что-то подобное в четверг. А потом в воскресенье что-то о прилежности что-то учил. Еще до этого что-то я учил. Короче, я начал учить такие вещи более профессиональные, более, чтобы мы не были дилетантами, чтобы мы не стали пушечной мясой миру. И когда мы начинаем общаться с миром, либо мы будем жертвой, либо мы будем победителем. Чтобы мы, и особенно лидеры сегодняшней темы, вы поймете, чтобы мы могли разобраться с ситуациями, которые возникают в миру. Сегодня я хочу о чем говорить? Хочу говорить о конфликтах. Что делать в конфликт? Причины конфликтов и к чему конфликты? Почему конфликты и как лучше его назвать вообще? Почему конфликты и что? И как понять конфликты, да? Как понять конфликты? Почему конфликты и как их понять? Вот почему я думаю, что эта тема актуальная. Я пастор, и если мы имели жалобы раньше, до того, как мы начали толкать людей в бизнес, то это все как ничего. Сравнение теперь с сегодняшним временем, когда люди начинают идти в мир, бизнес, начинают сталкиваться с друг другом, такие сейчас начинают возникать проблемы, и будут таких еще проблем очень много. Именно вопросы с конфликтами. Это вещи, с которыми мы раньше не говорили. Это такие темы, о которых мы раньше не говорили. Мы больше говорили о том, что надо любить друг друга, надо победить. Вообще, что не должно быть конфликтов. Но реальность жизни заключается в том, что мне последние 3 месяца приходится больше решать конфликтов, разбирательства, разбор, решение, переговор разные.
ситуации, это реальные факты. С чем нам нужно будет сталкиваться, если действительно мы хотим завоевать мир? Люди общаются с друг другом, люди сталкиваются, пересекают друг другом, и поэтому получаются какие-то столкновения все-таки, как бы мы не хотели. Братья и сестры, не будьте слишком духовными сейчас. Давайте будем практически смотреть на ситуацию. Конфликты – это реальности нашей жизни или нет? Вы как лидеры в домашней группе ваши, люди к вам будут обращаться. Но у вас самих в каких-то делах будут какие-то столкновения будут, и стычки какие-то будут. Вот. Хотелось бы знать больше и как разобраться в этой ситуации или нет. Я думаю, да. Поэтому быстренько. Почему конфликты? Откуда конфликты? Притчи 18-19. Притчи 18-19. Написано: озлобившийся брат неприступнее крепкого города, и ссоры подобны запорам замка. Еще раз. Озлобившийся или обиженный брат, он неприступный крепкого города. То есть он как, если, короче, о чем тут речь идет? Можно обижать людей, но если обижать брата, если брат на нас станет зубы держать, если брат станет зло держать на нас, то мы можем с этого иметь таких неприятностей. И это может вылиться на такие проблемы, что потом примириться с ним будет нелегко. То есть озлобивший брат – это как неприступный город. Что такое неприступный город? Это как крепость, армия. То есть почему это так бывает? Потому что братья, мы ожидаем от друг друга совсем другой. Мы ожидаем от друг друга поддержки, мы ожидаем от друг друга позитива, мы ожидаем от друг друга любви. И если брат начинает подвести или подводить нас, те, от кого мы ожидали что-то позитивное, то это зачастую бывает более вредно, чем когда нас обижают в миру. Вы знаете, многие люди, которые уходят из церкви, что они говорят? Что в миру ладно, что такие вещи допускаются. Но когда это допускается в церкви, они становятся более озлоблены. Я не знаю, если вы это замечаете, я это постоянно замечаю. Вы можете чуть-чуть только обижать кого-то из церкви, они уже такие буши катят, они уже поднимают такие скандалы, такие разговоры, как будто вообще их в жизни когда никто не обижал. Они уже даже начнут говорить, что в миру даже лучше. Уже до такого даже люди начинают говорить. Но на самом деле не потому, что в миру лучше, а это просто потому, что ожидание другое. И это потому, что Слово Божье истина. Что с братьями нам надо поступать действительно как с братьями. И нам надо смотреть, изберегать взаимоотношения между друг другом больше всего. Нам нужно ценить, охранять и защищать эти взаимоотношения. Понятно, нет? Да, нас все обижают, и все это возможно. И вообще-то поймите, что конфликты это неизбежно вообще в жизни. Ссоры, разногласия, это неизбежность в жизни. И важно вам это заметить, что норма, конфликты, ссоры, разногласия, это норма жизни. Это нормально иметь такие вещи в жизни. Это процесс жизни. Это называется жизнь. То есть мы не можем говорить, что потому что мы церковь, что вообще не будет вообще какие-то неприятности или какие-то конфликтов или ссоров. Нет. Если мы живем, и если мы переходим друг к другу дорогу, не дорогу, а мы сталкиваемся с друг другом, если мы с друг другом общаемся, то хотим ли мы это или нет, будут какие-то стычки между нами. Будут стычки, будут разногласия, мы будем обижать друг друга. Даже если мы не хотим, вольно или не вольно, будем обижать друг друга. Однако, нам, зная, что это все реально, и что стычки, конфликты это реально,
Все равно нам нужно научиться защищать наши взаимоотношения, сберегать друг друга, сберегать взаимоотношения и быть охранником, защитником доброго отношения. Поэтому в Библии написано, что если возможно с вашей стороны, делайте все, чтобы хранить мир, чтобы иметь. Он говорит, написано, имейте мир со всеми людьми. Имейте мир со всеми людьми, особенно если это возможно с вашей стороны. Ищите мир. Конфликты реальные в жизни, конфликты даже нормальные в жизни. И в каком-то случае даже Бог может использовать конфликты в нашу пользу. Почему нужны конфликты для нашей пользы? Каким образом Бог может использовать конфликты? Конфликты используются Богом, чтобы открыть наши глаза, чтобы понять о том, что не только я вижу ситуацию со своей только свои очков. Можно один человек сюда ко мне? Бегом. Пока этот смотрит назад, пускай другой побежит, уже пастор побежал. Надо ответственность взять на себя. Если, допустим, я пришел к пастору Юрию, и он мне говорит, пастор, вы меня обидели. А я говорю, а как? Вы же прошли, или мне даже ударили, или не заметили. Я говорю, как это? Я не ударил. Ну, я не заметил. О чем это говорится? Тут вроде бы конфликтная ситуация, но первый урок для меня это то, что есть некоторые, которые происходят вещи вокруг меня или со мной, о котором я даже и не догадываюсь, но которые приносят боль или неприятности другому. То есть я не святой. Во-вторых, я не контролирую все. И все я не смогу контролировать. Я могу так думать, что я его не обижал, что я его не тронул. Но на самом деле он обижен. То есть реальность жизни в чем заключается? Реальность жизни заключается в том, что есть некоторые вещи, которые я думаю, что я не делал. Или которые я думаю по одному, а на самом деле кто-то эту же ситуацию, это же положение смотрит совсем по-другому. Поэтому нельзя бить себе в грудь и говорить, что я прав. Или я все неправильно делаю. Или я ничего такого не делал. Нет. С той же самой ситуации, где я думал, что я так на него посмотрел, а кто-то другой так посмотрел. О чем речь идет? О том, что нужно научиться смотреть мир не только своих очков, или как вы говорите? Со своей стороны, своих глаз, своим взглядом. Вот. Нужно научиться. Конфликт, что они делают? Они останавливают нас. Конфликт, они стукнут нас. И заставляют нас остановиться для того, чтобы увидеть мир со взгляда другого человека. Со стороны другого человека. Чтобы не только моими мыслями, моим пониманием, только воспринимать мир. Конфликт помогает нас. Конфликт это такой легкий шок. Это такая терапия, которая позволяет мне, которая меня заставляет смотреть мир глазами соседа, глазами ближнего. То есть конфликты это та реальность, которая побуждает нас и открывает нас глаза на то, что мы не одни в планете Земля, что мы не одни в этом мире живем. И что мы можем понять дело со своей стороны, но нужно всегда, делая все, учитывать интерес соседа. Что есть кто-то, кого все мои действия касаются, все мои дела, все мои действия всегда влияют на кого-то. И я всегда должен дать себе понять и отчет, что мои все действия влияют на кого-то тоже. И мне нужно учитывать его сторону также. То есть жить своей жизнью так, чтобы понять о том, что кто-то рядом со мной. И мне нужно понять его мнение, его точки зрения, его интерес. Мне нужно учитывать интерес соседа. Мне нужно учитывать интерес ближнего. Это есть суть любви и заповеди любви, которые Иисус дал нам. Он дал нам эту заповедь любить ближнего. Почему это так? Чтобы мы не жили своей жизнью фокусированы только на себе.
To jest Bóg dał nam samą główną zapowiedź, любовь к ближнему. Для того, чтобы мы поняли, что нельзя жить жизнь только с точки зрения моих интересов. Если я начну жить и буду жить только проталкивая свои интересы вперед, весь мир остальной будет на меня озлобленный. Весь мир остальной я буду обижать всех, если я только толкаю свои интересы. Так что надо сознательно жить так, чтобы помимо моих интересов начинать искать добро для всех моих соседей и для всех моего ближнего, для всех, которые со мной будут сталкиваться. Не спешить думать только о себе. Поэтому и написано, не о себе только помышляйте, но каждый пускай помышляет и о ближнем своем. Не от себя только каждый помышляет, но пускай каждый помышляет о ближнем. Вот это больше всего и есть причина конфликтов. Конфликт постоянно и возникает больше всего и чаще всего, потому что мы живем своей жизнью и видим мир только со своей стороны, своим взглядом. А Бог хочет учить нас через каждый конфликт увидеть мир взгляд соседа, взглядом соседа, взглядом друга, взглядом жены, взглядом детей, взглядом родителей, взглядом, чтобы научиться ставить себя на место других людей. Итак, подумайте сейчас, вспомните, какие у вас были последние стычки, конфликты, раздоры с кем-то. Может быть дома, может быть с женой, может быть с детьми, может быть в обществе, может быть в церкви. Чаще всего вы, наверное, и не знали, что вы что-то делали неправильно. Вы, наверное, и не догадывались, что вы кого-то обидели. Почему так часто бывает? Что я считаю, что я ничего не сделал плохое. Я считаю, что я никого не обижал. А он считает, что наоборот. Это когда я начинаю считать, что я считаю, что я никого не обижал, как раз это подтверждает, что я живу только своим взглядом. И смотрю на мир только своими глазами. Постарался увидеть мир взглядом и глазами ближнего. Если только я остановлюсь, и иногда Бог допускает конфликты, чтобы я все-таки об этом задумался. Чтобы я все-таки остановился. Чтобы я все-таки, хочу не хочу, увидеть мир. Посмотрел мир. Не только со своей стороны, а со стороны ближнего. И представьте себе, всякий человек, который действует и живет, ставя перед собой вот эту задачу, сначала думать со стороны ближнего, у него всегда будет меньше конфликтов. Он избежает массу конфликтов. Если я это сделаю, а как он почувствует? А если я так скажу, а как он подумает? А как это повлияет на кого-то? Как это повлияет на того и на другого? Из-за того, что мы эгоистичны в своей натуре, в своей природе, это меньше всего нас волнует. Мы меньше всего об этом думаем. Кого это касается или не касается. Натура человеческая, натура, но природа греховная, как она выступает? Чтобы меня, чтобы мне выгодно, самое главное, что я буду иметь это, как это мне выгодно. Вот это и есть плоть, это и есть и эго. Поэтому это место Писания говорит, слушай, все-таки стоит думать о ближнем. Почему? Потому что брат, озлобивший брат, он потом становится неприступный город. Если ты не посмотришь на его интерес, если ты не посмотришь на его с точки зрения, все равно ты это пожмешь. Ты потом не сможешь войти в этот город. Он потом начнет нападать на тебя при твоем приближении. Потому что неприступный город, это город, который защищается. Это город, который ставит охрану. Это город, который нападает. Это потом все стрелы эти, потом на тебе потом приходят. То есть поэтому желательно не обидеть этого брата. И не ослабить его. Потому что этот озлобленный брат потом станет тебе просто такую неприятность устраивать.
легче тебе потерпеть какое-то лишение, то, что ты ушел его интерес, чем не ушесть его интерес, чтобы потом себе заработать таких врагов. Да, может быть, ты будешь и прав в своих глазах, но это тебя не спасет от этого, что такое неприступный город? Это, во-первых, закрытая возможность, закрытая дверь. Это неприступность, это занавес, это потом неприступный город, это защита, это агрессия, это позиции силы, это армия, это пограничники. А пограничники, не людские пограничники, отношения, это все неприятно. Поэтому все равно выгоднее жить, как Иисус говорит. Как Иисус сказал, учитывая, он говорит, что не о себе прежде подумайте, а думайте о ближнем. Ставьте интерес ближнего больше себя, впереди себя. Тогда вам будет еще легче, вам-то будет легче. Потому что вы открываете это неприступный город. Город это открыт вам. Доступ вы имеете к этому человеку. Доверие, потому что этот человек видит, что вы его интерес ставьте сначала. И вы тут же избежаете масса неприятностей, которые приходят от защиты, самозащиты и от позиции такой агрессии, которые со стороны этого человека идет. Это все везде. Это в семье такой, это в доме, это в отношениях, это везде. Если мы не поймем вот искусство взаимоотношений и искусство любви, вот искусство ближнего, вот эта теория, это теология ближнего. Если мы не поймем теологию ближнего, какое отношение должно быть вообще к ближнему, и как мы должны строить вот такое отношение, мы будем сплошные конфликты жить. Вы знаете, есть такие люди, которые совсем не конфликтуют. Куда бы они ни пошли, все плохие. Именно все плохие. Не они плохие, все плохие. А почему такие вещи? Почему люди конфликтные? Потому что они не думают, как их действия, их дела, их слова повлияют на человека, с кем они общаются. Самое главное, чтобы себя удовлетворить. И это значит жить на минах. Конфликты, это значит жить на минах. Поэтому плюсы, которые есть в конфликте, в том, что может быть, когда эти стишки становятся больше и много, может быть, наконец-то дойдет до вас, что слушай. То, что Иисус сказал, учитывая интерес ближнего. Но зачем нам это прийти к этому заключению через конфликты, когда мы можем к этому прийти через учение Иисуса Христа? Просто жить, как Иисус сказал. Тогда мы избегаем очень много таких конфликтов. Спасибо. Следующее, что я хочу вам сказать. Есть два вида конфликта. Первый конфликт, первый вид или тип конфликта, это тот конфликт, который мы либо сами создали, или мы есть участник, непосредственный участник, который мы есть непосредственный участник. То есть, либо мы сами создали этот конфликт, либо мы есть участник его, либо мы каким-то образом, не то что участник, мы к этому прилагали, мы есть косвенные или непосредственные причины или участник этого конфликта. Второй вид конфликта – это конфликты, которые другие создали. Или конфликт, который вне нашей зоны влияния, вне нашей зоны контроля. Вне нашей зоны влияния и контроля. Но первый вид конфликта – это либо когда я поссорился с женой, или с близким, или с рабочим, или с кем-то, который я непосредственно принимаю участие. Или кто-то со мной поссорился. То есть я непосредственно участвую в этом конфликте.
это касается меня. Либо меня обвиняют, либо я других обвиняю. Либо я пострадал, либо я пострадавший, либо другие пострадали непосредственно с моих прикосновений. Но есть другие конфликты, которые я тоже страдаю, но я не есть часть этого конфликта. Допустим, война в Ираке. Когда война происходит в Ираке, или когда президент Ирана угрожает, что он нападет на Америку, тогда цена нефти сразу поднимается. И из-за чьего-то конфликта тут получается коммунальные услуги все поднимаются. И мало того, что коммунальные услуги поднимаются бензин, поднимается на цены на... То есть я становлюсь участником того конфликта, который я вообще, в принципе, вынужденный такой. Вот это есть вторая часть конфликта. То есть конфликт, который ко мне вообще-то не должен иметь отношения. Но из-за того, что я живу в сфере, какой-то в реальном мире, или, допустим, в церкви здесь, да? Может быть, вот, допустим, недавно кто-то, допустим, нас хотели выгнать отсюда, из этого манежа, да? И мы сказали, что мы не пойдем или что-то. Почему? Потому что Америка, бывший мэр, и Черновецкий дерутся, и получается, и туалета нет у нас, и живота нет. То есть, это другой конфликт, который вроде бы мы не совсем участвуем в этом. Вроде бы я никого не обижал, никто на меня не жалуется, даже никто тебя не знает по имени. Все равно ты есть. Или, допустим, то, что вы... Или то, что просто вы ходите в эту церковь. Многие люди, куда бы вы ни пошли, у вас уже проблема. Вас даже не знаю по имени, только появляется с этой церкви, значит, ты уже враг. То есть такие конфликты, которые мы не создавали, может быть, мы не хотели бы создавать его, но все равно мы участвуем в них. Или они так или иначе на нас влияют. И чаще всего из-за того, что мы живем в этом мире, будет много таких конфликтов. Так что мы с вами никуда не убежим от конфликтов. Или от их последствий. Даже если ты говоришь, я не верю, я не буду вообще ничем делать, не заниматься ни конфликтов, и так далее, никогда. Все равно, ты все равно страдаешь от конфликтов между каких-то людей. Вот сейчас, допустим, в парламенте Украины, или, да, в Украине, то бьют уходит, то это самое. И вы думаете, что на меня это не влияет, это их проблема. Это ты так думаешь. Потому что производительность падает, потому что люди, которые должны были решать проблемы, не решают, потому что экономика стоит на месте, но политики не принимают законы, которые нужно принимать, чтобы действительно твоя жизнь была лучше. Вот почему Иисус говорит нам молиться за мир. И молиться за правителей. Ты думаешь, зачем правители? Они из другой партии. Хорошо, не будешь молиться. Все равно на тебя будет влиять. Не будешь заниматься политикой. Политика все равно тебя займется. То есть конфликты, они неизбежности жизни. Но мы должны знать, как с ними быть. Окей, давайте теперь приземлимся. Вернемся к своей реальной жизни. Откуда конфликты часто бывают, особенно среди наших людей? И вы, лидеры, когда вы начнете разбираться с конфликтами, да? Потому что к вам будут поступать, к вам люди будут ходить постоянно. Что служит причиной конфликтов? Во-первых, большинство разногласий и конфликтов, которые возникают вообще, рождается на почве эгоцентричности, эгоизма. Люди хотят своего. Все. Поэтому, когда люди к вам подходят, чтобы вы решали какие-то вещи или слышали какие-то ситуации, запомните это навсегда.
I всегда поставьте, вам легче будет ставить ставить диагноз. Вы просто посмотрите на двух сторон, и вы задаете себе вопрос, кто тут ищет своего? Вторая причина конфликта. Это гордость. Так что, когда у вас конфликты в семье, подумайте, кто не хочет кому уступить? Или кто своего твердит? Или кто тут хочет показаться правым? В семье, в отношениях, бизнесе, везде. Вот эта гордость, ну, просто оно разрушает дело. И когда гордость присутствует где-то, ну, прет просто. Он своего ищет и все. Он прав и все. Все должны делать по-своему, по его и все. Когда гордость где-то есть, я лучше других. Он толкает на конфликт. Потому что когда вы человек гордый, вы принижаете других людей. Вы собираете их права. Вы нарушаете их права. Вы грубите их. Вы гордый. Я же главный. А что такое главный? Я гордость. Это значит потопить, ну, как это, затоптать кого-то. Это значит придавить кого-то. И потом встать ему на голову. А мало людей, которые могут это терпеть. И от этого конфликт. Люди имеют гордость. Люди имеют какое-то самозначение какое-то самоосознание какое-то. Поэтому, когда видят, что на их голову начинают садиться и начинают тоже протестовать, и отсюда тоже бывают конфликты. Так что, когда люди начинают подходить к вам с этими всеми разборами, знаете, эти две вещи очень эго, гордость. Следующее. Неконтролируемые эмоции, ну, ярость, или как это, неуправляемый гнев. Когда человек не управляет своей эмоцией, своим гневом, особенно гнев. Вот гнев есть причина для конфликтов часто. Человек, который не умеет владеть собой, не сдержанный, раздражение. Именно раздражение часто приводит к конфликту. Ой, давайте я вам буду давать местописание, не? Можно? А то я не смогу все писать. Притчи 13:10 пишите. Притчи 13:10. Притчи 15:18. Притчи 27:17. Несдержанность, да? Гнев. Особенно еще одна причина конфликтов – это несдержанность в слова. Не тактичность, не умение говорить, не умение отвечать. Слово сказанное не вовремя. Грубость. Поэтому будьте осторожны тоже между собой. Не только, чтобы люди подходят к вам. Мы все становимся участниками конфликтов. Братья и сестры, гордость может уменьшить наши с вами конфликтов, конфликтные ситуации с людьми. Если мы уберем гордость, у нас будет меньше конфликтов. Если мы уберем эго, у нас будет меньше конфликтов. Если мы будем меньше искать своего, а будем искать то, что людям всем будет на добро, будет меньше конфликтов. Если мы будем держать и смотреть за свое слово, меньше конфликтов будет. За свои слова. Если раздражение будет меньше у нас, и гнев, тоже меньше конфликтов будет. Еще одна причина конфликтов, это будет интересно, это когда человек вмешивается в дело, которое не его. Вступает в дело, которое вообще его не касается. Он вызывает на себя огонь просто. И из-за этого конфликта тоже часто возникает. Притчи 26:17.
Итак, что делать во время конфликтов? Во-первых, конфликт обращает наше внимание на права соседа, на права ближнего. Поэтому во время конфликта всегда держите позицию такую, чтобы понять, как сделать, чтобы ничьи права не были нарушены, во-первых. Во-вторых, как сделать так, чтобы увидеть взглядом и того, и другого, обоих сторон. Третье. Ваша цель в разрешении конфликтов должна быть, что не будет победителем. Не ищите победителей, а ищите понимание. Понимание одной стороны и другой стороны. И потом, когда вы увидите, когда у вас будет понимание, то, как это думает, как это думает, тогда сделайте умозаключение. И чтобы умозаключение ваше не стало усугублением конфликтов, надо всегда делать выводы на фактах, основанные на фактах. Всегда ищите факты, не предположения. Пусть факты судят. Не вы судите, а факты пускай судят. Пусть факт рассуждает, кто прав, кто не прав. Сопоставление фактов. Еще одно нужно, чтобы решать конфликты. Это конфликты нужно обязательно советоваться. Или слушать все стороны. Написано, кто рассуждает, выслушавший одну сторону, тот не мудрый, тот глуп. Только глупый слушает только одну сторону одну сторону конфликта. Нужно всегда слушать все стороны конфликта. И еще советоваться, мудрость у советующихся. Конфликты важно прощение, чтобы люди умели просить прощения и признавать свою вину. Решение конфликтов нужно смирение, чтобы люди умели сокрушать свою гордыню и смирить себя. Я знаю, что очень часто сейчас будут, особенно видите, как натура людская и человеческая натура создана. Когда речь идет о деньгах, материальных вещей, дележку и так далее, конфликты неизбежны. Но чтобы конфликты не стали нашим концом, а чтобы оно было всего лишь ступенькой для того, чтобы мы могли еще стать лучшими, советую вам брать эти кассеты, послушать еще раз, анализировать эти места Писания. Не просто так послушать и думать, что мы уже все поняли. Конфликты – это реальность жизни. И конфликты могут либо тонуть вас, либо попортить вам жизнь вообще и судьбу вообще. Или конфликты могут сделать вас лучшими. Через конфликты вы можете понять мир лучше.